самое страшное то, что обстреливаются мирные населенные пункты, убиваются мирные жители, э, рушится инфраструктура региона, затапливаются шахты, уничтожаются предприятия. Э, людей нет возможности не жить спокойно, не лечиться, не учиться. И э, это безумие сегодня надо остановить. Украина сама это миролюбивое государство. Она ни на кого не нападает. Она никому не предъявляет никаких территориальных претензий. Сегодня границы Украины нарушены. Сегодня границы с Донецкой и Луганской области открыты. Туда заходят гуманитарные конвои с Российской Федерации, после которых усиливаются только обстрелы мирных населенных пунктов. И это очень больно видеть и наблюдать каждый день.

не только вооружением и Соединенных Штатов, и Канады, и Европы, и Европейского Союза. Для нас, нас э, важна очень ваша поддержка, ваша поддержка, ваша моральная поддержка. Сегодня много и волонтеров, и организаций международных э, помогает Украине. За это очень большое вам спасибо. И, конечно же, мы нуждаемся сегодня и в помощи именно нашей украинской армии. В первую очередь средства разведки, средства связи, средства медицинского, техническое обеспечение. Ну и, конечно же, противотанковые средства в первую очередь нам нужны для того, чтобы мы могли остановить эту агрессию. Нам не надо много оружия, нам надо только то, же необходимое, самое минимально необходимое, которое сегодня сможет остановить агрессора. Сегодня Украина, к сожалению, не в состоянии... Воевать с Россией у нас совершенно разные военно-экономические потенциалы. Но в Украине очень высокий боевой моральный дух. Сегодня Украина, это мивое государство. И это очень важно понять. Украину сегодня невозможно завоевать. Невозможно завоевать людей, которые любят свободу. Скажите, насколько важно для Украины, что сегодня приехал Джон Керри? и не обсуждать вот этот вопрос о предоставлении оружия? Это важный вопрос? Конечно, это очень важный вопрос, и я надеюсь, что этот вопрос наконец-то будет разрешен, и сегодня Соединенные Штаты Америки окажут военную помощь Украине. Нам сегодня это необходимо.